Краска для дисков Босни М001 олово. Блестящая серебряная краска, которая похожа на легкие металлические сплавы. Наносится на сталь, дерево, большинство пластмасс. Подходит для автомобилей, литых дисков, инструментов, мебели, игрушек и других изделий. Отличительными особенностями этой краски являются ее полезные свойства. Она быстро сохнет, замечательно удерживается на покрываемой поверхности, будь то автомобильный диск или стальной инструмент. Также эта краска хорошо ложится на такие поверхности, как дерево или пластмассы. Распылитель баллончика позволяет наносить краску равномерно, как на плоскости, так и на фигурной поверхности, без использования вспомогательных инструментов. Цвет краски серебристый, поэтому ее можно применять к большинству автомобильных дисков. Окрашивать можно диск целиком или только поврежденную часть. Краска для автомобильных колесных дисков обладает антикоррозийными свойствами и не требует предварительного использования грунтов или другой предварительной обработки поверхности. Достаточно просто очистить ее от грязи и пыли. Также краска обладает высокой степенью адгезии. Для лучшего результата спрей желательно наносить 2 слоя с расстояния 30 см. Между слоями можно подождать 5 минут.